продаже полноразмерный пикап-трак Ford F-150 с двойной кабиной 2019 года выпуска. Двигатель бензиновый, 3,5 литра, 375 лошадиных сил, коробка передач автоматическая, полный привод. Отличная комплектация, которая включает в себя обогрев и вентиляцию сидений, датчик света дождя, наружные зеркала с электроскладыванием, светодиодные фары, индикатор непристегнутого ремня безопасности для всех пассажиров 5 мест, шторки безопасности, кнопка запуска двигателя, круиз-контроль, климат-контроль, мультимедиа с CarPlay, слепые зоны, камера 360, пневмоподвеска и многое другое. Автомобиль в отличном внешнем и техническом состоянии. Кузов машины в защитной пленке. Полный комплект ключей и документов. Узнать цену и всю интересующую вас информацию об этом автомобиле вы сможете, позвонив по указанному номеру телефона. Осмотр по адресу: Санкт-Петербург, улица Зольная, дом 3, корпус 2, техцентр, ШЕВИ ПЛЮС.